Все одна маята. И никто рассказать не умеет. Что было, то и будет. И что творилось, то и будет твориться. И нет ничего нового под солнцем. Бывает, скажут о чем-то. Смотри, это новость. А все уже было в веках, что прошли до нас. Много масок у истории. Неисчислимы они. И одна из этих масок — маска чумы. XIV век уникален. 1000 лет было средневековье, но пришли чума, война, голод и смерть и изменили все. Болезнь перезапустила механизм истории, и время пошло по совершенно новому пути. Мог ли кто-то это предполагать? XIV век в Европе был временем величайших бедствий. Самая долгая война в истории, самая смертоносная эпидемия. И все это сопровождалось еще глубочайшим расколом внутри католической церкви. И если у войны и религиозного кризиса есть одна бесспорная причина — человеческая глупость, то с чумой все было не так просто. Ее распространение зависело во многом не от человеческих факторов. Как говорят, виной всему грызуны. Да, маленькие, милые, полевые грызуны. Чёртовы сурки! Из-за этих маленьких меховых мешков с костями умерли миллионы ваших предков. Но грызуны не сами выбрали нести смерть человечеству. Как говорят ученые, виной всему было изменение климата. Да, именно в XIV веке замедлил свое течение Гольфстрим, и это привело к глобальным климатическим изменениям. В 1310-х годах, как свидетельствуют летописи, в Европе началась настоящая экологическая катастрофа. После традиционно теплого лета 1311 года наступила целая череда очень холодных и дождливых летних периодов последующих времен. Теперь представьте себе, летом температура в Европе редко поднималась выше 12 градусов, а зимы были несказанно суровыми. Даже в Италии, теплой Италии, и то зимой выпадало такое количество снега и был такой холод, что люди с трудом могли скрыться от него. О чем свидетельствуют записи Франческо Петрарки и того же самого Джованни Боккаччо. В итоге эта климатическая катастрофа привела к великому голоду. Вроде бы уже достаточно, но природа не унималась. Из-за изменения климата своей природной пищи в пустыне Гоби лишились сурки, пищуки и другие грызуны и зайцеобразные. А эти ребята являются идеальными разносчиками чумы. Среди скучившихся животных началось повальное распространение заболевания. Ситуацию осложнял еще и культурный фактор. Дело в том, что сурки, спасаясь от голода, пришли в лапы к не менее грозному врагу. Ведь монголы считали мясо сурка деликатесом, а кроме того, очень высоко ценили его мех. В результате избежать эпидемии оказалось невозможным. Ее механизм был запущен около 1320 года. По Великому Шелковому пути чума добралась до Индии и Китая и уничтожила там львиную долю населения, а уже потом вместе с монгольскими войсками оказалась в 1346 году в Крыму. В дальнейшем распространении заболевания снова оказались виноваты культурные факторы. Дело в том, что генуэзцы имели в Крыму несколько колоний. И торговали они не только зерном, вином и другими товарами, но в том числе и людьми. Причем особенно хорошо продавались монгольские мальчики и девочки. А вот хану Джемебеку эта ситуация не очень нравилась. Он вообще отстаивал семейные ценности. Поэтому взял и решил проучить наглых европейцев. А для этого осадил их город Каффу. Только тут возникли определенные проблемы. Во-первых, у генуэзцев был отличный флот.
Во-вторых, у них были высокие стены, а монголов не было серьезных осадных орудий. Кроме того, в войсках хана свирепствовала эпидемия чумы. Бросить все на самотек Джанибек не мог. Авторитет бы пошатнулся, поэтому он принял эпохальное решение. Положил чумные трупы из своей армии на катапульту, забросил их за стены города, снял осаду и ушел. Медики из монголов были, честно признаться, так себе. Как говорит мой коллега, в любой непонятной ситуации размножайтесь. А если не получается размножаться, жгите. И ребята из Золотой Орды это отлично понимали. Заразную болезнь они лечили огнем. К слову, это помогало. А вот европейцы силу животворящего огня еще не знали. Посмотрели на монголов, как на дебилов. Ну, мол, все мы понимаем, сами любим трупами кидаться. Они и лопаются смешно при соприкосновении с землей. Но обычно-то это нужно делать перед началом атаки. Тогда все понятно. А тут что? Кинул и ушел. Не камильфо. Трупы полежали, потом их похоронили. Только вот было уже поздно. Через несколько дней появились первые признаки болезни. Через несколько недель мор уже свирепствовал во всем городе. Несчастные жители пытались спастись на кораблях, отправившись в родную Европу. Только вот они несли с собой смерть. Первые моряки прибыли в крупный сицилийский порт Мессину в октябре 1347 года. И здесь данные историков очень сильно разнятся. Некоторые говорят о 12 галерах, некоторые о 4 кораблях, некоторые о 3. Важно другое. Корабли привезли с собой груз специй из Крыма. А еще почти все моряки были больны. Так и началась эпидемия, охватившая впоследствии всю Европу. Микеле де Пьяце так описывал чуму в Мессине. Трупы оставались лежать в домах, и ни один священник, ни один родственник, сын или отец, кто-либо из близких не решались войти туда. Могильщикам сулили большие деньги, чтобы те вынесли и похоронили мертвых. Дома стояли незапертыми, со всеми сокровищами, деньгами и драгоценностями. Если кто-либо желал войти туда, никто не преграждал ему путь. В скором времени выживших генуэзцев выгнали из города, но это уже ничего не могло изменить. Эпидемия вскоре охватила всю Сицилию. Оставшиеся моряки попытались найти приют в родной Генуе, но власти города, уже узнавшие о бедах Мессины, отогнали их корабли с помощью катапульт и горящих стрел. Это позволило отсрочить начало эпидемии, но лишь на время. В начале ноября 1347 года уже около 20 зачумленных кораблей плавали по Средиземноморью и Адриатике, распространяя болезнь в каждом порту, где они бросали якорь. Часть генуэзской эскадры нашла приют в Марселе, и в итоге этот гостеприимный город был заражен чумой. Генуэзцев выгнали вновь, чтобы они уже окончательно исчезли в море. В Марселе погибло около половины всего города, и в итоге оттуда чума распространилась вначале по югу Франции, а потом ушла на север страны. Ее движение было стремительно. Губительную болезнь вызвало тройное соединение Марса, Юпитера и Сатурна в созвездии Водолея, случившееся 20 марта 1345 года. Для того, чтобы защититься от болезни, советовали носить красные линзы, потому что они нейтрализуют влияние планеты Марс. А кроме того, активно проветривать помещения, потому что считалось, что планеты заражают воздух. Правда, при этом врачи полагали, что нужно посещать только общественные уборные, потому что вонь от них отпугивает заболевания. Мы надели маски, набили их чесноком и травами и отправились лечить людей. Помогали ли мы? Не знаю, скорее вредили. Уже много позже наши коллеги выяснили, что чума возникает из-за бактерии Yersinia pestis.
В мокроте палочка чумы может сохраняться до 10 дней. На белье и одежде, которые испачканы выделениями больного, она сохраняется неделями, так как слизь и белок предохраняют ее от губительного воздействия высыхания. В трупах животных и людей, погибших от чумы, она выживает с начала осени до зимы. Низкая температура, замораживание и оттаивание не уничтожают возбудителя. Губительными являются только высокая температура, солнечное освещение и высыхание. Нагревание до 60 градусов убивает микроорганизм за 1 час, а до 100 градусов за несколько минут. Мы хотели лечить, а в итоге просто разносили заразу на наших одеждах по городам. Хотя нет, не совсем так. Наши маски позволяли нам избежать куда более опасной легочной формы чумы. Но мы совсем не думали о гигиене. Блохи и крысы были нашими постоянными спутниками, а именно они несли для нас смерть. Да, природным переносчиком чумы служит южная крысиная блоха. Она способна заразиться как при укусе больного животного, так и при укусе заболевшего человека. Механизм заражения при этом такой. В преджелудке инфицированной блохи чумные бактерии размножаются в таком количестве, что буквально образовывают пробку, закрывая с собой просвет пищевода, что вынуждает зараженную блоху срыгивать слизистую бактериальную массу в ранку, образующуюся от укуса. Кроме того, зараженная блоха из-за того, что глотание происходит с трудом и в желудок попадает гораздо меньше обычного, вынуждена кусать чаще и чаще и пить кровь с большим ожесточением. Южная крысиная блоха легко может обходиться без пищи до 6 недель. При этом передвигаться она может тоже достаточно легко, забившись в сумку или в багаж. Таким образом, оказавшись в следующем городе, она находит себе нового владельца, и эпидемия передается стремительно, со скоростью около 4 километров в сутки. Естественный хозяин чумной блохи, черная крыса, тоже отличается большой выносливостью и способностью путешествовать на огромные расстояния, например, в фуражах армий или в сумках торговцев или в трюмах торговых кораблей. В итоге еще одна важная деталь. Черные крысы легко обмениваются паразитами с местным крысиным населением, тем самым продолжая эстафету болезни. Чума охватила весь западный мир, от севера Африки до Исландии и России. Погибло примерно треть населения, а это около 20 миллионов человек. Некоторые города и села вымерли полностью, но больше всего страдали закрытые заведения, например, монастыри. Стоило заболеть только одному человеку, и в скором времени умирали все, ведь смертность при чуме в те времена достигала 99%. Смертность была такой высокой, а научные знания были так малы, что иначе как гневом Божьим объяснить природу болезни никто не мог. В итоге в Европе возникла целая секта флагелантов, которые занимались тем, что ходили по городам и бичевали себя кожаными хлыстами с приделанными к ним металлическими наконечниками. Так они пытались искупить грехи мира перед Богом, а по факту просто разносили болезнь еще дальше. Лекарства не было. Мы вскрывали бубоны, делали кровопускание, прописывали порошки из оленьих рогов, а состоятельным клиентам давали толченый жемчуг или толченый изумруд в надежде, что сама дороговизна такого лекарства отпугнет болезнь. Кроме того, мы говорили, чтобы люди умывались розовой водой, проветривали помещение, носили с собой ароматические шарики, только ничего из этого не помогало. Помог только огонь. Лучше лекарства не было. Только так мы смогли справиться с девой чумы, как называли ее в Скандинавии. В
Впервые это решение применил архиепископ Милана Джованни Висконти. Он приказал заколачивать дома вместе со всеми обитателями, если вдруг в этих домах обнаруживалась чума. Эти же дома сразу сжигались. Все чумные трупы хранились в общих могилах и засыпались звездкой. Наверное, именно благодаря этим мерам Милану практически удалось избежать эпидемии. Чума свирепствовала больше 5 лет. Иногда отступала, но потом всегда возвращалась. Иногда переходя в куда более опасную легочную форму. Итог был неутешительный. Вымершие города, опустевшие селения. Но, как почти всегда в истории, все не было так однозначно, как кажется на первый взгляд. Выжившие почувствовали себя избранными. Они больше не были простыми рабами Божьими. Правители в попытке победить эпидемию начали открывать новые университеты, вкладывать деньги в развитие науки. Медицинские трактаты переводились на большое количество национальных языков. Неграмотное средневековье в попытке выжить начало читать, начало изучать мир вокруг себя, штудировать трактаты древности, переводить их на современные языки. И таким образом родилось нечто новое. Родилась эпоха Возрождения. А причиной всему этому было замедление течения Гольфстрима и грузуны, которым стало слишком некомфортно жить в пустыне. В следующий раз поговорим с вами о Столетней войне с точки зрения воина-наемника. Не могу я так просто оставить тему XIV века. А теперь действительно важная информация. Все, о чем я сегодня говорил, взято не из головы, есть свои источники, и ссылки вы найдете в описании. Очень советую вам прочитать книги Барбары Такман «Ее загадку XIV века», Валерию Косякову и ее «Апокалипсис Средневековья» и, конечно, не забыть про бестселлер «Страдающее Средневековье». Переходите по ссылке в описании. Ну и самое главное, не забываем жать на колокол. Не забываем ставить лайки, потому что это лучшее лекарство от эпидемии. Гарантирую. А так оценивайте эту рубрику от 1 до 10. И помните, мне нужен огонь.